звонила. Я хочу извиниться. Я не смогу выполнить свое обещание. Завтра я женюсь. Круто. Поздравляю. Я ее знаю. Нет. Не знаешь. На свадьбу ты позовешь? Нет, я думаю, это будет слишком. Прости. Привет, не звони мне больше, я устал нюхать порох и болят кости. На 9-м этаже подрежут меня и засыпят порох в ноздри. Будет кайфово или похуй, полтела не чувствую, зато трепую. А сейчас коротко о важном. Валюта наших дней всего лишь бумажки, но я плачу за все наличкой, потому что мне очень страшно. Окунись по голову в моем мире, тебе тоже станет страшно. А у нас явная привычка расставаться. Не видимся полгода, потом опять полгода, и каждый день все по новой. Блядь, как же я заебался нюхать этот белый порох. Это мое эхо так сказала. Ногами шурша по ебаному бульвару, я понял, как не хватает мне тебя.